Вот такая вот проблемка, стук. Это не клапана, скорее всего, потому что здесь стука такого как нету. Вот в левой части тишина, семерка инжекторная, восьмиклапанная, значит. А вот здесь в правой части, да, походу, стук уже такой ощутимый. Я вот грешу это на подшипник генератора. Отсюда, скорее всего. Вот снизу он уже ощутимый. Но вот посмотрю, потом еще выложу видео, действительно ли. И главное, вот обороты даешь, он на холостых, на холодный одинаковый звук. Он не пропадает.